шагаю хвойною опушкой, и улыбаюсь, и пою, и жестяной помятой кружкой из родничка лесного пью, и слушаю, как Славка свищет, как зяблик ссорится с женой, и вижу гриб у корневища сквозь папоротник кружевной. Но дело-то не в певчих птицах, не в роднике, не в грибе. Душа должна уединиться, чтобы прислушаться к себе и раствориться в блеске этом, и слиться с этой синевой, и стать самой теплом и светом, водой и птицей, и травой, живыми соками напиться, земную силу обрести, ведь ей века еще трудиться, тысячелетия расти.